14 июня ⁇ Всемирный день донора. На областную станцию переливания крови пришли люди, готовые делиться своей кровью с теми, кто в этом нуждается. В начале торжественного мероприятия представители Красного Креста и областной станции переливания крови отметили важность и значимость роли доноров для всех, кто нуждается в помощи. Доноры – те люди, которые помогают другим не словами, а своим делом, частью своей крови, частью своей души. Это поступок. Мы работаем уже очень много лет. С июля 1944 года. И вот я хотела бы сказать для жителей нашего региона, чтобы они тоже знали этот факт, что в 1961 в далеком году впервые работники предприятия «Мотор Сич» стали первыми безвозмездными добровольными донорами. В ДК Шевченко проводились выездных условий дни донора и за четыре дня сдали кровь тысячу доноров. Это замечательный пример. На предприятии «Моторсич» и сегодня продолжают давние славные традиции и делятся кровью с нуждающимися. Я на бутырский пришла в 2003 году, но я сдавала кровь и раньше, но когда тут уже были конкретно донорские дни, мне было интересно пойти посмотреть, сколько людей сдают. Мне нравилось, когда донорские дни пойти сдавать кровь. Кровь это важно для людей, чтобы была кровь на операции людям, на переливание крови. Чтобы помогать людям, которые болеют, которые нуждаются в крови и ее компонентах. Это произошло спонтанно в 1975-м далеком году. Еще в армии понадобилась кровь. В январе месяце я сдал первый раз в 1975-м году. А потом потихонечку институт, работа. Ну и... Порядка 30 литров я сдал. Есть здоровые люди, есть люди не совсем здоровые. А жить хочется всем. Поэтому для того, чтобы помочь тем, кто не совсем здоров. В завершение творческие коллективы выступили с концертной программой, а заслуженных доноров наградили ценными подарками от Красного Креста.